Значит проходим на первый стол На первый Как все проходит? Хорошо Много да. людей? Да, вы видите цифры На 12 часов 461 Конечно, очень активные люди, очень активные. Я здесь уже не первый раз председателем, и такой активности раньше не было. Вот, много молодежи идет. Обычно молодежь относится к этому, ну, так, они не, не хотят голосовать, они считают, что и без них все это решат. Но вот сегодня у нас, по-моему, человек пять, кто только первый раз пришел голосовать, мы их поздравляли. Вот, ну, да. а татары. Татары приходят. Мы видим это по заявлению. Мы можно посмотреть, есть заявление. Вот это дополнительные списки. То есть у нас несовершенные списки. Времени для подготовки референдума было очень мало. Списки несовершенные. Но мы даем возможность людям проголосовать. Но это не мы, это оговорено в положении проведения референдума. Мы им руководствуемся. И вот согласно этому положению, любой житель Крыма, проживающей на территории, вот мы, данные, это вот наши улицы, мы всех включаем в списки, если их нет в печатных в основных списках. Все имеют такое право. Они пишут заявление, мы это заявление рассматриваем, держим, голосуем, и человек вносится в списки, и получает возможность проголосовать. Спасибо. Пожалуйста. А Вы с что вы Покажите, какая полость улицы. Отписи 16. Через каждые два часа подаем сведения. А сколько в списку? В списку 1200 вообще. Получили ну, на 991 нам за. Это раньше у нас на участке было 1200.

Конечно, в России все хорошо, все стабильно. Евросоюз для нас точно не пример. И Латвия вообще не пример. Мы тоже не пример, не особо. Почему же нет Евросоюза? Потому что, ну вот смотрите... А что там хорошего? Там еще хуже люди живут. К нам приезжали гости, которые там... Сербы. А они в шоке, они бегут оттуда, потому что жизнь стала намного хуже. А где? От Сербии. Серб? А Сербия, не, не. Не, не Евросоюз. Но они подписывают Евроинтеграцию. И каждый год у них все хуже и хуже и жестче условия. Uh -huh. То есть, как бы, не знаю, у меня друзья в Риге живут. Uh -huh. То есть тоже uh -huh. мы, думаем, не в Поэтому поднимаются пенсионный возраст уменьшается я не могу сказать сколько проголосовало потому что я не отслеживаю списки. Ну, я только вот могла сказать, что вот те, кто подходили ко мне писать заявление, среди них были президенты. татары. пока у нас ситуация нормально развивается. Кривцова Галина Ивановна, председатель этой комиссии. Да.